мукам, плен, эмоциям живущих в условиях войны. Каждый герой, чьими глазами посетитель смотрит на экспозицию, это собирательный образ. Но составлен он на основе реальных документов и воспоминаний участников Великой Отечественной войны. Слово предоставляется первому заместителю министра культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия Владиславу Валерьевичу Сёрочкину. Дорогие друзья, уважаемые коллеги, мне очень приятно от имени Министерства культуры и духовного развития Республики, от имени Юрия Степановича Куприянова, от тебя лично поприветствовать всех, кто сегодня здесь находится на открытии временной экспозиции. И, конечно же, мне хочется поблагодарить организаторов, тех, кто создал, собственно, саму эту экспозицию, которая будет сегодня представлена в музейном комплексе. Очень важно, что наш музейный комплекс, как часть такой большой патриотической работы, которая проводится в нашей стране, тоже реализует эти экспозиции. И это уже не первый такой опыт. Мы надеемся, что экспозиция станет действительно очень интересной, востребованной для современного поколения якутян, поскольку знать подвига 9 мая, Великой Победы, которую мы празднуем традиционно 9 мая, конечно, очень большое значение имеет для каждого человека в стране, для каждой семьи. И, в принципе, каждый человек, наверное, в нашей стране должен знать эти страницы истории, и без них не смог бы, наверное, ощущать себя настоящим гражданином нашей страны, настоящим патриотом, поскольку те факты, те свидетельства о великом подвиге нашего народа, они должны жить вечно в памяти будущих поколений. И вот второй год мы уже проводим мероприятия в условиях пандемии, изолированности, и надо сказать, что ищем новые форматы работы, и вот именно те мероприятия, посвященные Великой Победе, которые проводятся второй год, они уже проводятся с таким вот ориентиром на личное отношение к тем событиям, к тем историческим событиям, которые имели большое значение в жизни многих стран, вообще всего человечества. И вот именно через личные истории, через личные отношения можно прочувствовать всю ту боль, горечь, которую испытали наши предки. Сейчас мероприятие проводится во многих учреждениях культуры. Мы традиционно поздравляем ветеранов на улицах города. И, конечно же, ветеранов с каждым днем становится все меньше и меньше. И мы, конечно, свято будем чтить их подвиг. И наш долг сделать эти дни действительно такими наполненными смыслом, наполненными событиями, поскольку, конечно, жизнь не стоит на месте, мы все дальше отдаляемся от тех желаю по всей выставке, и, конечно же, большим таким обращением в сторону Министерства образования. Хотелось бы, чтобы как можно больше посетило в тех условиях, которые мы сегодня имеем, конечно, без групповых посещений. Конечно, мы должны сделать так, чтобы все желающие смогли прийти, увидеть эту выставку и прочувствовать ее лично. Спасибо всем. Сегодня мы нацелены на укрепление преемственности исторических традиций, на создание условий для воспитания молодого поколения уважения к Родине. Пусть в умах подрастающего поколения с годами растет уверенность в успешном будущем родной страны. Пусть в их глазах не угасает яркий свет, устремленный в будущее, а в сердцах огонь любви к родной земле. Слово предоставляется председателю Якутского отделения Российского военно-исторического общества, директору Якутского государственного объединенного музея истории и культуры народов
С севера имени Емельяна Ярославского Николай Дмитриевичу Бугаеву. Добрый день, уважаемые коллеги. Я очень рад сегодня присутствовать на таком мероприятии, очень нужно для нас на открытии такой выставки. Вот. Я вчера сидел и заполнял листочки для бессмертного полка наших героев Советского Союза, у которых нет родственников, не осталось родственников в Якутии. Вот. И мне как-то стало очень грустно от того, что когда вот ты осознаешь, сколько человек погибло в этой войне, да? Сколько людей, это были все молодые, активные люди, у которых были очень большие планы, сколько людей забрал Холокост, вот, сколько миллионов людей, да? Сколько там было нобелевских лауреатов, сколько было там гениальных конструкторов, гениальных ученых. Вот. Возможно, если бы не было бы этой страшной войны, то мы бы в космос полетели раньше. Сейчас бы уже люди жили на Марсе, например, нашли бы лекарства от рака, были бы большие научные достижения, но, к сожалению, вот эти люди они остались лежать на Земле. Вот. И я вот недавно был в Боржеве, там был открыт лагерь поисковиков Российского военно-исторического общества, и более 600 панцергруппов были перезахоронены, найдены и перезахоронены. Вот. Поэтому мы должны об этом помнить, мы должны об этом знать, и, вот, как вы уже сказали, наше молодое поколение, оно должно всегда об этом помнить. И быть те защитники нашего Отечества, которые погибли, вот, в том числе на войну пошло больше 62 тысяч якутян из Якутии, но еще те были, которые учились в других городах. Вот, они поставили цели государства выше всех целей, выше своих личных целей, выше региональных целей, корпоративных целей. Интересы государства они поставили выше всего, и они пожертвовали самым большим, это своей жизнью, для того, чтобы мы стали развиваться, чтобы страна осталась жить, чтобы человечеству был дан шанс. Поэтому я хочу еще раз сказать, что такие выставки очень нужны, и я надеюсь, что на эти выставки придет очень много наших молодых людей, школьников, вот, увидят это и подумают действительно о важном, о том, что необходимо сохранять нашу память. Большое спасибо за то, что пригласили, и за то, что наш исторический парк работает наравне со всеми регионами и показывает такие хорошие результаты. Спасибо. Уважаемые участники торжественного открытия мультимедийной выставки «Вспомним», приглашаем вас ознакомиться с экспозицией. Для вас экскурсию проведет наш экскурсовод Айсен Сергеевич Габжев. Пожалуйста. Всем добрый день, я тут Айсен, как уже было обозначено. И вот, собственно, наша экспозиция «Вспомним». Это у нас, собственно, авторский проект, который был создан нашими коллегами из города Екатеринбург. И первоначально у них, собственно, было всего 7 залов, которые были разбросаны по хронологическом порядке, как вы можете посмотреть. Допустим, тут на стендах приведены фото-видеоматериалы, собственно, первых дней войны. И получается отрывки из мемуаров, дневников личных, и получается из биографических книг современников и участников тех событий. Допустим, ну и получается для большей интерактивности есть такие детали, как, допустим, аутентичный телефон, где, собственно, для всех кнопку вы можете услышать доклад о начале войны и прочее. Помимо всего прочего, вывести из тех же самых воспоминаний, где приводятся, допустим, воспоминания Георгия Константиновича Жукова, нашего победы, где он рассказывает, что первые дни войны Иосиф Виссарионович Сталин находился в довольно-таки растерянном положении, и это его беспокоило. То есть, и на самом деле, сам факт начала войны, ни для кого не было секрета, что положение в этот момент было довольно серьезно, и страна была
готовилась, по крайней мере, собственно, к началу полномасштабной войны. Классическое начало войны, которое было установлено на 4 часа, отчасти чуть-чуть неверно, потому что в отдельных участках фронта на западных границах Советского Союза боестолкновения начались еще, получается, и в 2 часа, и в 3 часа. Первый же приказ нанести ответный удар по немцам был озвучен, собственно, адмиралом Кузнецовым. И, собственно, в историографии и мемористику это опять-таки вошло. Давайте продолжим далее. Собственно, отличие, собственно, как раз именно данной выставки еще заключается в большей интерактивности. И, ну, получается, поскольку исторический парк является стоят в авангарде использования мультимедийных технологий, то тут, получается, делали то же самое. То есть, если с классических первых экспозиций мы видим тач-панели, по сути, сенсорные компьютеры, где переведены вывески, статьи и, получается, визуальный контент и так далее, то здесь мы, получается, видим тачи, где обозначен QR-код, и, используя приложение Easy Travel, вы можете включить аудиогид. Эти аудиогиды довольно-таки емкие и включают в себя воспоминания как раз узников концлагеря, медработников, солдат на фронте и так далее. То есть это больше помогает как раз посетителю вникнуть в свою историю и посмотреть ее с точки зрения как раз именно участников этих событий. То тоже как раз позволяет для, собственно, гражданина обрести более цельную картину. Если получается такой личный опыт людей, тем фактом, историческим фактом, которые они уже знали, они получали более такую хорошую картину и уже понимали суть вещей, которые тогда происходили. Ну вот, допустим, на примере можем показать в следующем зале. У нас как раз переведены QR-коды, и эти аудиогиды не такие громоздкие, они очень короткие, что как раз тоже полезен вызов, поскольку довольно большие такие громоздкие тексты, аудиозаписи, не позволяют озвучить происходящее. Вот следующий зал. И вот да, поскольку это у нас совсем новый проект, получается именно минимум текста и получается минимум текста и получается нормальное фото и минимум текста. Всего же получается здесь вся выставка сложена в двух больших залах. Как я уже ранее говорил, расположено в хронологическом порядке. Допустим, с самого начала, опять-таки, как раз таки воспоминания именно участников Генштаба, Генерального комитета обороны, Иосифа Виссарионовича Сталина и, собственно, маршалов, и будущих, собственно, маршалов Великой Отечественной войны, коих было, собственно, 9. И также, конечно же, воспоминания медработников, которые здесь приведены. Помимо всего прочего, был сделан акцент на ключевые события Великой Отечественной войны, как блокада Ленинграда, Сталинградская битва и так далее. То есть ключевые именно события, которые сыграли важнейшую роль, собственно, не только в Великой Отечественной войне, но и во Второй мировой войне в целом. Вот, собственно, здесь здесь уже получается контент, посвященный именно блокаде Ленинграда и, собственно, блокадникам, и, собственно, их воспоминаниям. То есть ни для кого не секрет, что блокада Ленинграда сама по себе является огромной трагедией. Огромное количество людей только в первую зиму, самую холодную и голодную 41 и 42 года, собственно, кое-как выживали. То есть город был обнесен, собственно, фактически стеной огромного количества врагов, постоянно обстреливался, и все, получается, поставки, продовольствия, которые пытались, собственно, туда уже доставить, советское командование, получается, и подкрепление, они все время отрезались от большого материка, от города. Ну, да, здесь уже начинается зал, посвященный блокаде и блокадникам. И
И как раз таки в следующем зале мы можем увидеть воспоминания именно детей, то есть как они смотрели на войну, что для них была война, чем они занимались, то есть и, собственно, воспоминания об обычном жизненном укладе, получается, в военное время. То есть, несмотря на тот факт, что происходили столь страшные события, люди все-таки не забывали про, получается, тот же самый досуг, потому что все-таки люди это не машины, и для того, чтобы просто жить и как-то дальше бороться и прочее, им нужна была какая-то отдушина. И это мы видим на примере, собственно, Ленинградца, Плакатика. Ну, тут же можно присовокупить, получается, произведение Шостаковича, получается, Ленинградскую симфонию, как образец действительно стоицизма и героизма, собственно, жителей этого города. И на втором этаже тоже будет. Будет получать совершенно плакат и воспоминания медицинской. Потом, после материал, дальше идет стал посвященный уже детям войны. Да. Сама экспозиция, она расположена на двух залах. Первый зал, он здесь начинается и продолжается еще во втором этаже. Данные материалы данной выставки на чем основаны? Данные материалы основаны, по большому счету, получается, на мемуарах, дневниках, то есть личных источниках личного характера. И, разумеется, огромное количество писем. И, разумеется, фото и видеоматериалы. Контент наш федеральный или наш фотография? Это, получается, федеральный. Это готовый контент. Его придумали, получается, сотрудники исторического парка Екатеринбурга. Это авторский проект. И вот, получается, он был после этого, после того, как он вышел сначала в Екатеринбурге, был выставлен в ВДНХ и прочих, получается, в Москве, собственно говоря. И после этого было решено приурочить как раз-таки дату, вот, получается,
к знаменательной дате, ко Дню Победы, открытие этой выставки, да. 75-летие. Получается, еще в прошлом году выставка появилась, ее создали. И вот решили, получается, в 23 подобных же учреждениях по всему, получается, по всей стране, расположить данную выставку. И она довольно-таки объемная, огромная. И создана таким образом, чтобы посетитель ходил, слушал, получается, именно аудиогид. Аудиогиды довольно-таки короткие, и поэтому, как вы заметили, допустим, в самих, получается, стендах минимум текста, и основной упор делается как раз на аудиогид. То есть, чтобы посетитель сам ходил... Я понял, хроника. Да. Военная. Да. И- И хронологически все это в порядке. Ваш парк региональный контент присутствует? В данной выставке нет. Но как часть регионального контента мы, получается, делаем онлайн эфиры, прямые эфиры и записи, и зачитываем, получается, уже воспоминания из дневников наших соотечественников. Как мы знаем, собственно, во время войны из Якутии Это всего... во время было- этой экспозиции, да? Да, получается. Ну, Или вообще? вообще, то есть мы опять-таки приурачиваем, получается, к открытию выставки, и на примере наших коллег, получается, делаем подобный же контент. Но уже, получается, с якутянами, с воспоминаниями как раз якутян. С этой целью, допустим, наши сотрудники работали, получается, с нашими коллегами из районных, получается, музеев, и общались с местным населением, получается, то есть с населением вели довольно плодотворную работу, обменивались, получается, информацией, сведениями и собирали, получается, такие личные материалы. Ну, в районах очень активно идет такая работа. Да. Это что за зал, вы мне расскажете? Этот зал, получается, тоже как продолжение предыдущего, посвященный именно в основном блокаде Ленинграда. Но, как вы можете заметить, тут есть также известные фотографии, довольно-таки сделанные еще во время войны корреспондентами. Вот, допустим, прямо от вас мы можем увидеть фотографию девушки-снайпера, сделанную в Прибалтике. Довольно знаменитая, опять-таки она является наряду с фотографией комбата, очень популярная. Нет, это не помечено. Тут получается еще обрезана, поэтому она в своей позиции, винтовкой, то есть линейкой, вот примерно здесь. Тут можно продолжить. И тут продолжение именно блокады Ленинграда, вырезки, получается, и цитаты из дневников, воспоминаний. И получается в основном, вот опять-таки, фото и видеоматериал, посвященный именно этому. Опять-таки расположены здесь в логическом смысловом порядке тачки, который вас опять-таки направляет на аудиогид. Они очень короткие, но очень информативные. Там, получается, специально приглашены актеры с хорошо поставленным голосом, зачитывают именно воспоминания участников этих событий. Жительница Ленинграда, которая пишет о собственном страшном голоде, но и отмечает тот факт, что, собственно, люди еще не унывают, друг другу все время помогают. Да. Я могу вот сразу... Сейчас. Здесь вы выбираете, получается, тот зал, в котором вы находитесь. И, допустим, здесь у нас зал жительница градов. И, в свою очередь, она включает в себя несколько записей. Вот я вошла. Вот так можно. Я правильно понял, по PR-коду можно что-то, информацию получить? Аудиогид.
Да. Михаил Никитич. Рассказ от первого лица. В первом зале рассказ ведется о Романе Маршалу. Он рассказывает, как началась война, какие проблемы возникли между Прямо можно понять. Это основная такая, да, функционал такой конкретный, да? Да. То есть вы хотите сказать, что мы услышим Жукова, да? Нет, от имени Рокоссовского, не Жукова. А? От имени Рокоссовского ведется рассказ, а не Жукова. А, это Рокоссовский. Да, ага. Ладно, на картинке-то другой человек. С наушниками. Да. Со своим аппаратом, получается, то есть это не послушать, вот здесь Мы покидаем экскурсию и подходим в обзорном виде. Дело в том, что вы можете сюда приехать, Уткина 5, город Якутск. Или заранее позвонить и заказать экскурсию. Чтобы подробно изучить, нам все равно придется вам сюда прийти. И напоминаем, что на этой выставке не только можно увидеть, но и услышать войну. Mm-hmm.